Відпочинок тільки тоді відпочинком, коли він дарує сили та приємні емоції. У попередній передачі ми говорили про туристичні походи як один з видів активного дозвілля. Говорили і про те, що за легковажного ставлення до організації турпоходу замість приємних вражень можна отримати чимало проблем. Як цього не допустити і максимально грамотно підготуватися до подорожі, продовжимо сьогодні. Чинники ризику в туристичному поході спеціалісти поєднують у декілька груп. Серед них несприятливі природні умови, низький рівень кваліфікації керівника групи, нормативні порушення, недисциплінованість учасників тощо. Крім того, окрему групу складають чинники, пов'язані з недоліками матеріально-технічного забезпечення туристів, а саме дефіцит якісного туристичного спорядження, його невідповідність конкретним умовам подорожі, відсутність необхідних захисних та рятувальних засобів. Часто до прикрих помилок у цій частині підготовки до походу призводить навіть не недбальство, а нестача достатнього практичного досвіду у туристів-новачків. Тож звернемося за досвідом добувалих похідників. До експерта Юлія Губіна, керівник туристичного клубу. Досвід туристичних походів 15 років. Снаряження груповим і лічним». Сейчас мы с вами поговорим о личном снаряжении. Самые главные компоненты похода ⁇ туристический коврик, рюкзак и спальник. Если они у вас есть, то считайте, что вы уже почти собраны в поход. Иногда очень полезно брать с собой газовую горелку и баллончик. Это необходимо для тех мест, где высокогорье и не растет ничего из растительности которую обычно принято э, полить в костре, либо в тех местах, где заповедники. Например, когда мы были в Альпах, там костры полить нельзя вообще. Мы обходились всегда газовой горелкой и баллоном. Из личных вещей для похода вам понадобится э, две пары штанов такие, как на мне, легкие туристические. Можно взять одну пар штанов, одну пар шорт. Но в шортах ходить не всегда удобно, потому что встречаются заросли, колючие кустарники или может укусить клещ. Футболок не обязательно брать все, что у вас есть в гардеробе, достаточно взять 2-3 штуки. Желательно, чтобы это были термофутболки специальные, которые отводят влагу от потеющего человека и сохраняют в то же время тепло. Следующая ваша одежда это теплая флисовая кофточка. Сейчас вы можете найти э, такие кофточки на выбор какого угодно качества, каких угодно цветов, расцветок. Курточка ветровка. Если вы собираетесь э, в летний-весенний поход, в летний-весенний-осенний, то вам будет достаточно из теплых вещей взять флисовую кофточку, курточку ветровку. Можно взять теплое термобелье. Если вы собираетесь в зимний поход, тогда вещей, конечно, нужно брать э, немножечко побольше теплых и обязательно взять пуховую курточку. Э, теплое термобелье отлично, и э, в теплом термобелье очень удобно и спать ночью и ходить вечером по лагерю. Если мы идем в горный поход, настоящий Кавказ, Алтай, Альпы, нам очень пригодится специальная обувь. Вот такие горные ботинки с рифленой подошвой, высокие, которые держат щиколотку. Как выбрать обувь для себя, вам расскажет любой менеджер туристического магазина. Она должна быть удобной, желательно на размер больше, и мерить ее нужно обязательно на толстый носок. Самый главный компонент ⁇ это спальник. Ваш комфорт по ходе зависит от качественного снаряжения. Если у вас будет теплый спальник, то как бы вы ни промокли на маршруте, вечером вы можете согреться. Спальники бывают разные. Они бывают рассчитанными на летний сезон, либо на зимний сезон. На каждом спальнике записана температура. Температура комфорта и температура экстрима. Я бы вам советовала не смотреть на температуру экстрима. Вот на моем спальнике написано минус 22. Но, наверное, когда будет минус 22 на улице, я в нем просто замерзну. Как правило, обращать внимание нужно на те цифры, которые находятся посредине. Вот температура комфорта моего спальника от плюс 1 до минус 5. Ну, его достаточно для весенних походов, для летних походов и для осенних, но для зимнего похода это, конечно же, будет маловато. Спальник должен соответствовать вашему росту. То есть, если вы возьмете, если вы не очень высокого роста, например, как я, метр пятьдесят а возьмете себе спальник на человека, рассчитанного на рост метр восемьдесят, то вы будете носить Аж 30 лишних сантиметров. Я не знаю, конечно, сколько это в килограммах, но предполагаю, что довольно много. Так, вот так выглядит спальник. Обязательно в поход нужно брать дождевик. Ну, у меня здесь, конечно, женский дождевичок, такой розовый. Вот. Можно купить обычный дождевик у бабушек на рынке из обычной клеенки. Но он очень быстро рвется. При ходьбе за любой кустик он зацепится и будет к концу дня у вас дрявый. Это не самый лучший вариант дождевика. Сейчас в туристичних магазинах продаються дождевики понча, які укривають вас вместе с з рюкзаком. И таким образом, і ви не мокнете, і ваш рюкзак остається сухим. Но, як показує практика, навіть при, при хорошому дожде промокает все. Людина, яка йде в похід, має бути морально готовою до того, що в його процесі можуть виникнути ті чи інші проблеми, у тому числі зі здоров'ям. Тому ще раз наголошуємо: плануючи активний відпочинок, переконайтеся, що ваш організм вас не підведе. Це по-перше, а по-друге, обов'язково візьміть із собою аптечку. Крім того, керівник та учасники групи мають уволодіти технікою надання першої медичної допомоги та прийомами транспортування постраждалих, якщо виникне така необхідність. Слава Богу, у нас серйозних нештатних ситуацій не було. Саме такие критические ситуации, это массовые укусы клещей. Приходилось в день с группой снимать там по 17 клещей. Это очень просто делается, и вы уже об этом рассказывали. Самая серьезная травма, которая у нас была в походе, в прошлом году у нас девочка очень сильно упала и очень сильно ногу себе разрезала можно сказать камнем по-хорошему нужно было зашить но мы находились очень далеко от населенных пунктов обработали туго перебинтовали шрам останется хороший вот по слухам у наших товарищей и ноги ломали